Привет. Ой, совсем потерялась из эфира. Тут стройка-перестройка. В общем, начала за здравие, заканчиваю за упокой. Ну, это довольно забавная история. Вот, решила же сначала сделать ванную комнату, а потом разгромила полдома с супругом, вынесли стены. Вот, сейчас вам покажу, что у меня вообще происходит. Потому что вы хоть чуть понимали. Так, вот здесь у меня была стена. Вот. Это вот несущая стена, я ее оставила. Вот, тут тоже была перегородка. Вот здесь, где нет утеплителя, черная дырка. Тут у меня тоже была стенка. И вот здесь где-то она заканчивалась. Ну, да, где-то на этой стенке она заканчивалась. Честно говоря, я даже не помню. Вот выключатель был уже на этой стенке, а где-то вот здесь у меня заканчивалась другая стенка. В общем, вот это мы все вынесли. На это угробили полдня. Все было деревянное. Где-то в некоторых местах можно увидеть то, что у нас остался выключатель именно на этой деревянной штучке. Сейчас я свет включу, чтобы было лучше видно. Вот. Вот теперь у нас такой разгром. Дальше вот купили стройматериалы. Буду сначала снимем весь этот утеплитель со стен. Снимем этот утеплитель со стен. Потом поставим профиля или профили. Не знаю, как правильно, честно, не знаю. Вот. Холодно дома, потому что тут сделали вчера какую-то фигню, и эта фигня у меня вся потрескалась. Ну, об этом чуть позже. Вот. Поставим профили, сделаем трубы под отопление, потом между этими профилями засунем обратно утеплитель и гипсокартон. Поэтому вот эта фигня как раз пойдет на трубы и гипсокартон. Вот. В чем у меня еще случился парадокс. Вот. Это моя каминная стенка. Каминный угол. Это задняя стенка, которая выходит в коридор. Вот. Вчера мастер заштукатурил ее. И получается, что стенка была теплая. Вот. И где она была теплая, она у меня стала просыхать, и почти трещин нет. Вот он, маленькая трещинка. Но где стенка у меня менее теплая, вот, у меня там жуткие трещины. Вот. Короче, пипец. Значит, как делали смесь? Из-за того, что у меня эта стенка греется, делали смесь, по-моему, 2 к 1. Вот, 2 штукатурки фасадная Баларс и 1 глины шамотной огнеупорной. И оно все стало нахрен трескаться. Вот именно нахрен трескаться. Вот, поэтому я не знаю, как правильно, я не мастер, поэтому я сегодня все это дело сниму. Потому что если уже пошли трещины, то это все отвалится. Вот. А еще если будет сверху плитка, то, скорее всего, это все будет взрываться нафиг. Вот. Так что вот это вот все дело сегодня я буду сама снимать. Вчера положила, сегодня снимаю. Да? Дурная голова рукам покоя не дает. Вот. Из-за того, что у меня тут эта стенка была вчера заштукатурена, мы не отапливали. Да? Короче, мастер нам сказал, чтобы мы это все поливали дело. Хотя какой дурак штукатурку поливает водой. Поэтому, ну, пару раз Женя полил. И я думаю, это была тоже глупая идея. Потому что если трещина пошла, то куда она дальше денется, никуда не денется. Поэтому я думала и придумала. Буду делать по старинке, смешивать цемент и песок. Правда, я еще не знаю, какие правильно нужны пропорции. У меня для этого есть лучший друг интернет. Вот, может быть 1 к 1, может быть 2 цемента, 1 песка будет. Вот, и обязательно будет металлическая сетка. Вот. Потому что у меня тот, вон, под потолком у меня сходит стенка на нет. Вот, а вот здесь, вот в
этих местах у меня очень большая впадина, где-то 3,5-4 сантиметра. Вот эти вот маяки мастер вывел, они полугипса или гипсовые. Короче, какой-то тут у нас старт. Не знаю. Сейчас покажу. Вот она. Вон, ХП старт. Вот так, чтобы было виднее. Вот. Забавно. Кнопки перепутала. Хотела перевернуть видео, в итоге нажала на стоп. Ну, в общем, такой у меня пипец дома происходит. Вот, чтобы вся эта пыль не шла в дом, мы сделали такое вот покрывало, повесили, стеганое одеяло. Вот. Ну, в общем, тут даже здесь видно то, что у меня тут, конечно, ахтунг. Вот, даже вот здесь вот взять слой, вот, видите, тут слой, наверное, где-то 2,5 сантиметра. Вот, а здесь, вот, видите, какой большой слой, сантиметра, наверное, 3,5-4. Где рулетка, я не знаю. Ну, да, ради интереса сейчас померяем. Так, вот рулеточка. Не знаю, чья, скорее всего, мастера. Ой, как же сложно. Одной левой рукой. Так, ну вот смотрим. Вот где-то начало, вот где-то кончало. Ну, в общем, где-то 3 из 6. Если вот взять от этой трещинки, 3,5. Вот 3,5 слоя у меня штукатурки. И причем там внутри ничего нет. Один раз загрунтовалась, и потом такой слой нанесся. Вроде бы в 2 этапа он наносился, но там спустя где-то час-полтора. В общем, короче, ужас. Вот это все надо дело снять. Куда это все вывозить? И, честно говоря, даже не знаю, видите, какая красота. Вот. Ну, в общем, дурная голова рукам покоя не дает. Так что вот эту стенку собираются штукатурить, но я, честно говоря, уже сомневаюсь, стоит ли это делать. Может быть, проще поставить профиль и сверху загипсоканировать, ну, гипсокартон повесить, вот, а потом просто обои. Поэтому, и, честно говоря, на распутье. Потому что с ванной комнатой у меня дела обстоят намного проще. Ну, тоже печально, но все же проще. Вот. Плитка вся положена, кроме поддона. Поддон плохо сохнет, поэтому нанесли вчера только один слой гидроизоляции, потому что сохло где-то около недели, и это ужас. Получается, мне остался только плиткой один слой гидроизоляции, и потом все это положить в плитку, швы затереть. Вот. Выключатель перенесла я наверх. Тут будет вытяжка, пока провод подсоединен колбаской. Вот это все будет одеваться в гофру и выводиться все в коридор. Так что тут более-менее все гуд. Вот. Полы положено. Тоже надо потом швы затереть. Вот. Ну, а с коридором, с детскими комнатами тут пипец. Тут еще какой не валялся. Да. Поэтому, если что, я сильно извиняюсь, то что я теряюсь из эфира. Но я, честно говоря, даже не знаю, что убраться. Угу. Каждые выходные я детей отвожу к бабушке, чтобы они не дышали этой пылью, но все равно у детей насморк из-за того, что тут постоянно эта пыль табуном, пыль столбом, потому что дети бегают, два барашки. Вот. Ну, ничего, как-нибудь прорвемся. Кстати, попугаи. Попугаи — это отдельная история. Вот. Я их обратно посадила в маленькие клетки, потому что, чтобы, ну, эти как были в больших, так они остались в больших. А эти пересадила в маленькие, потому что, ну, просто некуда их поставить на данный момент. У меня вся комната, все в нее было с 3 комнат, все соединилось в одну комнату. И вот осталось только вот как осталось. Поэтому дай бог мне сил, чтобы все это закончить, попугаев снова пересадить в их хорошие клетки. Большие, комфортные клетки. Особенно нижние я оставлю, а вот верхние надо будет пересаживать.
Неразлучников тоже надо потом будет посадить все-таки в клетку побольше. Вот. Там у них тоже какая-то странная эпопея с яйцами. Вот. Что-то у них там, по-моему, вторая кладка. И они их ни черта не высиживают. Поэтому, наверное, надо яйца туда доставать и смотреть, что там с ними. Но об этом, может быть, сегодня сниму видео, может быть, позже. Ну, в общем, вот так и живем. Так что не забывайте подписываться на мой канал. Тут довольно странные дела происходят. Так под названием рукожопость. Ну, будем общаться. До новых встреч. Пока-пока.